желающих общественников. Вот здесь находятся общественники, представители общественных организаций, газет. Э, и обратились за, как как еще 12 12 по желанию провести круглый стол. И, и вот вам сейчас мы разбиться 15 минут, 20 минут рассказывал, рассказывал, ссылался на статьи, непонятно на что. Когда мы задали вопрос, это помещение будет нам предоставлено, он сказал, нет", что нет, потому что, для этого нужно согласовывать. Офис заинтересован, входит ли это в план уполномоченного Мы задали вопрос, кому принадлежит это примещение. Он заявил, секретариату мы задали вопрос: у вас есть документы на право частной собственности. Он сказал: Нет, тогда это, извините, не ваше, не ваше примещение, а это наше народное Украины, сделанное за деньги налогоплательщиков. Это примещение, это которого, она Правильно, поэтому давайте заставьте, чтобы он показал примещение. Когда вы спросили, Кем сам когда Те, да, мы спросили, кем занята эта пыльщица, и можете ли вы да. об этом сообщить, он сказал, я не знаю, Давай, давайте мы посмотрим, кем она занята, может она в техническом состоянии, неудовлетворительно, и там где можно провалиться да, через стол. Нет, да. я не знаю, вы туда не пойдете. А я говорю, как это, это извините, территория народа Украины, да. а он она, например, лежит в фонду госимущества, это не секретариат, а, а, потому, а давайте нам по правам человека. Я сказал, какие у нас имеют права. Вот. Она занята, Она, она в Западах, Боже А мы, значит, сюда пришли, извините, танцевать и веселиться. Далее если это помещение, как он заявил, то принадлежит секретариату, давайте сюда руководителя секретариата. И руководителя секретариата не может к нам выйти. Короче говоря, никто к нам не может выйти. Ничто. Четыре этажа вот этого здания, великолепного особняка, заняты, неизвестно чем, кем и что тут делается. И специально обладнано, как она на всю страну заявила, помещение, оно не может быть предоставлено. Я говорю, не знаю, а что с этим помещением, а кто в нем. Я вам объясняю, зайдите на сайт уполномоченного, там нет никаких мероприятий ни на сегодняшний день с общественностью, ни на 18 и 25 декабря, когда мы приходили 25 декабря, мы тут вести мы проводили свое мероприятие. Там нет на сайте ничего. Мало того, когда мы запрашивали, напишите и дайте нам план, какие у вас мероприятия, чтобы мы могли подстроиться, мы могли их посетить. То полномочия, то нам представитель отвечает, мы не планируем заранее мероприятие. А почему вы не планируете? А почему вы тогда от нас требуете, чтобы мы вам за месяц сообщили? dis <tries> op Участников, их, их, их э какие-то вопросы и порядок дня. Чего вы от нас за месяц требуете, если сами... Обратите внимание, вот снимите, пожалуйста, вот эти стены. Посмотрите на эти стены государственного учреждения. Такого, например, в граждан. Ничто! Понимаете? Во всех государственных учреждениях, в обращении граждан, должно быть стены. Посмотрите, не стены. А здесь у нас рисунки детей. А это государственное учреждение. Только -то -то другого Кто -то ничего Кто -то разговаривает. Кто -то не это не решает. Почему Почему мешайте. Посмотрите на эти стены. Здесь нет ни стендов законов о а полномочиях. Вы приходите, и здесь стенд с собственным законом. Ни стендов закона об обращении граждан, ни графика приема, ни о, планов, ни пресс-релизов. Здесь ничего нет. Он вот только разместил в последний месяц некие проводы парады. Проводы парады. Понимаете, они нам нравятся. А, и но во всех ответах, которые мы... Получать, полномочия не может вмешаться, у полномочия не имеет права, у полномочия не может заменять, у полномочия делать не может то, не может это, и не может пятый закон. А, а вот поместите закон, и она может абсолютно все. Почитайте закон. Там столько полномочий, что нет ни одного казаться. Она может истребовать материал, она может истремя. кого угодно. Она может истребовать, даже написано судебные дела, она может истребовать. Она избирает отвечать не я это не могу. ни одного стенда. Посмотрите, что вы могли. Мы проводим мероприятие, мы открываем сад. почему общественность в нем не приняла участие. Открываемся. 19 ноября была проведена национальная стратегия защиты прав. А разве мы собрались не для того, чтобы свое право защитить? Так почему мы не можем знать об этих мероприятиях? Почему мы лишены возможности в них участвовать? Почему они проводятся в какие-то международные пилотные проекты. Зачем нам международные пилотные проекты, когда мы сами можем сказать, вот тут нарушено право, вот тут нарушено, вот тут закон, вот эти органы не нарушают, вот тут, вот тут, вот тут. Мы 15 вопросов дали только по судебной реформе. Мы 22 вопроса дали по новому ПК, где нас просто уничтожают. Нас просто уничтожают, понимаете? А это не входит в планы полномочного. Не входит в ее планы, понимаете? А в ее планы входит Брюссель, Правду, Париж, Китай. Вот это входит в ее планы. И в планы идет. Почему? По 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 За И нашу среду. Мне бы не было, пожалуйста, вас За что я в кабинете? Вот что входит в ее планы. А вы обрешите. Это не в плане его. Вы обрешите. Понимаете, она нас в годах назвала мошенниками. Мы создали наглядного раку, приупомрашенных пролитыми. Мы говорим, что мы пришли, 25 декабря, в очередной раз, когда нам не дали помещение, мы да оттуда навальвали да вопросы было стола. И сказали, что мы создадим свою, свою общественность, свою параллельную у нас, сидят, сидят карманные вот эта нормальная консультативная рада, где вы видите, чем она занимается? Вы видите, видите? Нигде она не видите, чем она занимается. Она занимается, и он она занимается успели, только подпиланием ночи и хищением государственных средств. Хищение это прямое хищение. деньги наши, это похищенные средства, если оно не может нам служить, то это средства похищены. Вот о чем мы говорим. мы говорим о том, что мы делаем. Поэтому, поэтому сейчас, уважаемые, у нас записалось 16 человек на сегодня. Мы предлагаем вам, предлагаем вам проголосовать за то, где мы будем обсуждать Вопросы другого стола. Мы предлагаем обсудить вот здесь вестибюль. Это вестибюль тоже наш, народный. Все это куплено за наши народные деньги. И мы имеем право здесь обсуждать свои вопросы. Нет у нас стола. А мы, извините, у нас как у парадного подъезда, не тратится. Вы помните это с Я да. граждан, отдел приема граждан, вот там сбоку где-то под лестницей, и там люди толпятся. А мимо них сытые бегают и на тройках подпишают, и в шубах заходят в бороды до Вот это то же самое, что они сказали красом, так это было когда 10, 10 лет назад. Это то же самое повторяется для нас, значит, что что не следует. Вы говорите, где хотите ножки проводить. А мы хотим здесь, вот как заявила уполномоченный. Чего мы хотим? Что-то незаконно? Нет, мы хотим... Давайте проголосуем, вот это еще провести в зараз, в ютуб, в И резолюцию. Пані Тетяне, є ще пропозиції щодо проведення нашого зібрання. Я, чесно кажучи, є ми змінимо вас на вас, сядемо працювати. Я вас прошу, давайте виберемо два. Пропозиція перша провести тут. Ви вже разу управляли. Мені здається, треба підійсти до депутатів Верховної Ради.

будь ласка, Ми обрали голову. Є перша пропозиція. Провести тут є друга пропозиція. Давайте так. Зробимо зараз, делимо ініціативну групу і підійдемо до голови Верховної Ради, який уповно бажає, діючи захищати наші права. розумієте, Це спуска ситуація. Сейчас ситуація стоять. Не такі зараз важливі питання. Треба, до... ми... Треба... Треба доказати своє право на існування. Ми зараз не тут, а завтра будемо на вулиці проводити зібрання. Є дві пропозиції: провести суд, а друге забирати ініціативну групу. а навіть всі, і піти завтра до Верховної Ради, до головуючи Верховної Ради. Зараз власти люди при.

Почему я предлагаю настаиваю, чтобы провести? Почему? Мы сейчас обсудим вопросы. Мы эти вопросы запишем в резолюцию, что мы их обсудили. И эти вопросы и укажем, что нам не было предоставлено круглого стола, ой, помещение для проведения. Мы все это сейчас укажем в резолюции. И эту резолюцию, но там будут вопросы, которые необходимо решать депутатам. А так мы еще задержимся на столько времени. Понимаете? Мы должны вопросы решать. Можете... Я, я предлагаю скластый акт. Скластый акт. Визвати міліцію, відкрити кримінальне провадження Пацю, і слюсери да, взяти да, і, в, у зв'язку з, з грубим перешкоджанням да, громадської діяльності да. і тому подібне. Ну, Юрій Борисович проконсультує. Давайте зробимо як. Стой, Той, хто хто за? Перешкоджання громадської діяльності притягнемо Лутковську до кримінального е, суду. Е, <рурська> що, це <що>? вісті майданчик, за і <ріска> забрати це приміщення. мене є пропозиція. А, мы, а мы потом мне уже надоело снимать.